Яночка, спасибо тебе большое. Но я знаю, что ты приготовил нам сюрприз. Угу. Да, и да. тебе надо приготовиться. Спасибо. Да. Тогда я через и... несколько минут мы тебя ждем в этой студии. Спасибо вам огромное. Спасибо. Миша, я знаю, что у тебя есть одна большая мечта. Внимание на экран. І Михайла відправили навчатися до музичної школи. Хоча найбільше в житті хлопець мріяв грати у футбол. Про нереалізовану мрію вперше вголос він розповів лише на кастингу зважених. і не стримав сльози. А яким спортом ви б хотіли зайнятися? Футбол. Ти раніше тверд? Так, звісно. І результати? конкретати. Чому? Ну, а що було, не так? Играл плохо. Вы слынали из команды? Нет, просто там. Ну, сам чувствую, что плохо играл. Ой. почему почти? Не знаю, провалилась. Что? Ну так рассказал, просто все посторонним людям. Ну... За три месяца проекту Михаилу позбылся 40 займых килограммов. И, повернувшись домой, впервые, не соромлячись, вышел на поле. Ну, сейчас футбол я играю, но заметил то, что раньше мне мешал вес, но я не мог усовершенствоваться, что делали другие люди. То есть они учились финтам, они учились там, об, ну, обманкам каким-то. А у меня это все застопоилось, Я не мог из-за веса дальше развиваться. а сейчас ты играешь в футбол? Ну, играю, но не так часто. Да, ну и как? У тебя получается? Ну, получается лучше, но не так, как у других. Все равно что-то хуже. А вот как ты думаешь, а чего тебе не хватает, чтобы научиться играть? Хорошо. Не знаю, ну, в футбол мы учимся играть сами, наверное, но все же профессионалы, конечно же, учатся в школе, может, какой-нибудь, я не знаю, ну, там, скажем у них есть наставник ты знаешь у нас э, в гостях сегодня есть человек который мне кажется может тебе в этом вопросе помочь заслуженный мастер спорта по футболу владислав бащук здравствуйте здравствуйте владислав Здравствуйте. Миха. Здравствуйте. Вот, понимаете, есть. Очень приятно познакомиться. Да. Не я, очень. Я думаю, ты уже не будешь, когда думать о футболе, плакать. Да нет. Уже я смотрю, улыбка, уверенность. Ну, фут в футболе тоже плачут, правда. Ну, когда? Когда проигрывают? Да. Я просто знаю, как ты хотел всю жизнь играть в футбол. Я думаю, у тебя только все начинается. Вот. И хотел тебе подарить такой мяч вот, с моим автографом. На память тебе. А скажите, пожалуйста, Владислав, а можно вот э, нашему мальчику, я просто тоже за него переживаю, прийти потренироваться, может быть? Какие-то вот это вот уроки, вот это вот, как вот выпинаете вот, мяч. Это танцы. А, это танцы, да, я понимаю. Я думаю, что можно будет. И я даже больше того скажу. А то мы на аэробику ходим. На, знаете, нам мужского такого общения не хватает. Что прям мужчина сказал, «Эй, пацан, давай уже, соберись, а с мозгами». Вот как-нибудь вот так. Я думаю, что прежде всего я Михаилу сегодня сделал еще один подарок. Да, мы очень любим это подарки. Тебе. Мы так хотим заниматься спортом, правда? Да, у нас в субботу будет матч. Да, да знаешь какой-то, да. Да? да? Вот тебе билет. Спасибо. На этот матч. Я думаю, что на это, после этого матча, ты сможешь пообщаться. Как с легендами футбола нашего футбола, так и с мировыми, мировыми звездами. Но ну, я думаю, что еще английский, знаешь? Немножко. Не Ой. уверена, но знаю. Ну, я думаю, что Задашь вопросы в субботу, так что жду тебя после матча. Спасибо. Я думаю, спустись вниз, а я тебя проведу уже. Хорошо. Задашь свои вопросы. А в дальнейшем я думаю, что мы с тобой договоримся, я тебе покажу кое-что, что можно сделать на футбольном поле, и ты выделялся от других ребят. Спасибо. Владислав, спасибо вам большое. Вы не представляете. Скажите, как это приятно, когда мечты сбываются. наших ребят сбываются? Да, ну я думаю, что теперь тебя во дворе, наверное, будут э, разрывать, ребята. Покажи, покажи. Да. Так что добро пожаловать спасибо. на матч. Ну и тренируйся на здоровье. Спасибо вам большое. Спасибо, что пришли. Спасибо, что поддержали. Хорошая форма находится. До свидания. Ты доволен? Да, конечно Представляешь, а ты говоришь, мечты сбываются В них самое главное, надо верить Дорогие эксперты, есть ли у вас какие-нибудь советы и пожелания Миши? У меня пожелание к Мише перестать ходить на групповые занятия с девочками И заняться тем, что добавить немножечко объема в плечах И больше кардионагрузки Да, тем более, что а, сейчас его пригласили позаниматься футболом настоящие мужчины Кирилл. Ну, я бы хотела Мише пожелать поверить в себя и в свои силы. Это пожелание от меня. И поменьше переживать из-за всяких мелочей. Игорь. Хм. Я хочу сказать, что, что Миша, ты действительно изменился. Вот сто вот процентов. Ходи в тренажерный зал, но на групповые занятия к девочкам тоже заходи личную жизнь свою наладить. Конечно, конечно. Светлан, да. я хочу, чтобы Миша э, тягивал как можно больше людей в авантюру здорового питания, окружающих его, чтобы, смотря на него, очень многие люди понимали, что изменение образа жизни дает совершенно потрясающие результаты, потому что все остальное про питание Миша уже знает, и я думаю, эти знания у него напрочно, э, прочно засели в голове для того, чтобы никогда больше не вернуться к тому образу жизни, который он вел. Поэтому Миша вперед. Яна, а что мы с вами пожелаем нашему дорогому Михаилу? М? Ну я как всегда, я я считаю, что надо влюбиться. Я тоже абсолютно согласна с вами. Это самый главный стимул вообще для человека и для мужчины и для женщины, потому что вообще вот мне кажется, что уже сейчас Миша прекрасен. Он да? Он замечательно выглядит. Миш, я тоже от всей души желаю тебе по-настоящему влюбиться. А теперь долгожданный сюрприз от Яны Соломко. Встречаем! Яна, спасибо тебе большое! Спасибо, что ты пришла к нам в студию. Спасибо, что поддержала сегодня а, и нашего участника и всех людей, которые пытаются похудеть. Я желаю тебе успехов и желаю, чтобы ты была счастливой. Спасибо. Всегда и во всем. Спасибо, спасибо. Приходи к нам в гости еще. Спасибо. Счастливо. Надеюсь, что мы с экспертами помогли вам сделать еще один шаг на пути к счастливой и полноценной жизни. С вами была я, Наталья Бочкарева, и это ток-шоу «Зважени-то счастливее!»